Всем привет, это Андрей, наш мастер Фергана. Вот такая красотка была сегодня у меня в ремонте. Стиральная машинка фирмы LG. Настолько ржавая, что пришлось высверливать многие винты. Настолько грязная, что на белье оставались коричневые пятна. Разобрал машинку и, как всегда, отмыл все до состояния как чисто, аж самому нравится. Запрессовал новые подшипники и сайлент. Все смазал, устранил протечку и готово. Ставим лайки, не стесняемся.